Добрый день, дорогие дамы и господа. Сегодня мы с вами будем говорить про информационную безопасность. А говорить с вами буду я, Бочарова Елена, исполнительный директор компании Acronis Инфозащита. Цифровая безопасность для детей и их родителей. Такое название носит тема нашей с вами сегодняшней встречи. И я очень рада, что дети здесь стоят на первом месте, потому что вы более прогрессивны, и вы должны научить своих родителей безопасно вести себя в интернете. Есть такая статистика, что к 2025 году объем данных в мире вырастет в 10 раз по сравнению с тем, что мы имеем сейчас. Просто вдумайтесь. Сейчас мы с вами были в эфире буквально 1 минуту. И за эту минуту, пока мы разговаривали с вами в эфире, 4 миллиона видео смотрятся на YouTube. Вот в эту самую конкретную минуту. 3 миллиона 800 тысяч запросов гуглится в поисковых системах. И 45 тысяч фото появится в Instagram буквально после того, как я договорю это предложение. Подумайте, это цифровое безумие, это цифровая волна, она распространяется с геометрической прогрессией. Она просто захлестывает нас и все, что происходит вокруг нас. Мы плодим цифровые следы, мы плодим цифры и данные о себе с геометрической прогрессией, повторюсь. Чем это опасно? Это, с одной стороны, позволяет нам делать 3D-модели, создавать умные производства, всевозможным образом лечить сложные заболевания, потому что мы накапливаем данные, мы можем строить большие, сложные, системные математические модели, и за счет этих математических моделей решать те задачи, которые до этого считались неразрешимыми. Но у этого есть определенные ограничения. Как мы учимся с вами? Да? Мы учимся в первую очередь, следуя тому или иному примеру. То есть если я, как мама 2 детей, привыкла чистить зубы или читать книги, или делать какие-то другие полезные вещи, мои дети естественным образом, обращая внимание на то, как я это делаю, следуют за мной и повторяют мой путь, тоже чистят зубы, читают книги, делают какие-то другие события, которые считаются позитивными. Когда мы имеем дело с цифровой средой, каждый человек совершает индивидуальный experience, да, индивидуальный опыт. Мы закрыты своим лаптопом, мы не можем копировать поведение другого человека в сети. Мы не понимаем, какие ссылки он открывает, какие сайты он считает безопасными, какой контент он выбирает и что он делает с тем контентом, который считается автоматически небезопасным. Поэтому этот опыт нам приходится нарабатывать самостоятельно. К чему это может привести? Конечно, к потерям, конечно, к ошибкам, конечно, к каким-то сложным жизненным ситуациям, которых можно было бы избежать, если бы у нас были элементарные принципы безопасного поведения в сети. Вот об этих самых принципах я и хотела бы с вами сегодня поговорить. Все очень просто. Сейчас все разложим по полочкам, инвентаризируем, запомним, будем применять и всегда будем в безопасности в этом большом информационном пространстве. Важны элементарные правила цифровой гигиены. Как уже сказала вам сегодня, это принципы, это некоторая культура, если хотите, безопасного поведения в сети. Если у нас с вами эти принципы есть, то даже оказавшись в незащищенном контуре интернета, в какой-то непонятной жизненной ситуации, связанной с цифровым пространством, мы всегда можем вспомнить об этих принципах и принять решение на основе этих принципов. Тогда, когда мы этих принципов не знаем, нам непонятно, на что опереться, нам непонятно, в отношении чего сделать тот или иной выбор. Разберем подробнее. Есть 10 правил, которые мы упаковали в 5 основных потоков. Первый поток – это входящий. То есть что мы делаем с входящими письмами, как мы их фильтруем, что мы скачиваем, что мы открываем, что мы не открываем и ни при каких обстоятельствах не скачиваем. С этой темой, уверенно, более-менее знаком абсолютно каждый из нашей целевой аудитории, но вместе с тем, повторением от учения, мы еще раз пройдемся по этим принципам. Следующий такой большой спринт – это исходящий поток. То есть что мы пишем, что мы отправляем, чего мы никогда ни при каких обстоятельствах не отправляем. Здесь есть большой риск, связанный с тем, что интернет – это такая большая черная коробка, в которую можно поместить все, что угодно, да, любого слона, и она все переварит. И вроде бы, если зажмуриться или закрыть ссылку, или сбежать с какой-то страницы, то этот цифровой след тебя не догонит. Так вот, это большая-большая иллюзия. Все, что написано в интернете, останется там навсегда. Вот эта сложная, тяжелая конструкция с названием «навсегда», она должна всегда
всплывать в нашей голове, когда мы пишем что-то, что не хотели бы, чтобы было обнародовано. То есть все, что появляется в интернете, остается там навсегда. Поэтому всегда думайте о том, какие цифровые следы вы оставляете за собой. Платежи и покупки – важная тема, но тема иногда сложная, дискуссионная, особенно в коммуникации с более старшим поколением. То есть как совершаются платежи, какие каналы считаются безопасными и что нам предстоит предпринять, чтобы все наши коммуникации финансового характера не попадали под кибератаки и все наши каналы коммуникации были бы защищены, и наши с вами деньги не утекали с наших счетов. Вот об этом тоже поговорим. Следующий большой блок, 4, это пароли. К ним я, как человек, который работает в компании, связанной с информационной безопасностью, который занимается кибербезопасностью, знаю, что подавляющее большинство людей, во-первых, не меняет пароли так часто, как это необходимо. Во-вторых, делает их достаточно простыми, связанными там, с днями рождения, с какими-то памятными датами. Или в целом используют те настройки, которые предлагаются там, при установке и там, при первом пользовании. Это, конечно, катастрофа, ребят. Вот это сразу катастрофа. Пароли – это первый бастион, который мы выставляем, это первый наш щит, это первый наш барьер, это просто как помыть руки. То есть если у вас есть надежные пароли, у вас есть этот первый надежный барьер. Если вы не думаете о своих паролях, не используете мастер пароли, не сохраняете там один пароль одно устройство, если эти принципы вам не знакомы, то, в общем-то, вы сильно рискуете. Вот об этом сегодня обязательно поговорим. Вот и последний блок, связанный с бэкапом. Бэкап такое слово не русское, давайте использовать резервное копирование. Бэкап — это такой термин, который устоялся. То есть всегда, когда мы говорим про резервную копию или про бэкап, это такие симметричные вещи. Так вот, зачем сохранять свои данные, когда, казалось бы, у нас есть там айфоны и другие средства, которые все старательно сохраняют, и вроде бы пока это работает, да, у меня есть доступ к моим фотографиям и 3-летней, и 5-летней давности, и совершенно непонятно, почему лично я должна там заботиться о бэкапе. Вот это тоже вторая такая большая иллюзия, которую разберем, что ваш собственный цифровой архив – это ваш рукотворный труд. И если что-то пойдет не так там, с сервером в Вашингтоне, в который отправляет, собственно говоря, iPhone, и вам будут недоступны завтра ваши данные, или какие-то геополитические вопросы вмешаются в этот вопрос, то, в общем-то, у вас не останется никаких там памятных историй. Хорошо, если это просто фотографии, а не какие-то важные там документы юридического характера. Вот. Ну или любые другие документы, которые вы хотели бы всегда иметь в своем доступе. Это ваш рукотворный труд, позаботиться о том, что они забэкапированы, что у вас есть резервная копия, и вы всегда можете их восстановить из архива. Вот наш план. Надеюсь, он вдохновляет вас так же, как и меня. И не будем терять времени. Поехали. Первый пункт. Первый пункт, как правило, самый важный. О чем этот пункт? Не открывать опасные сайты и ссылки. Знать, как их отключить. Отличный совет, да? Не открывайте опасные сайты и опасные ссылки. А как понять, какая ссылка опасна, а какая безопасна, если там какое-то кричащее название, удивительное предложение только для меня и только сегодня, и супер срочно. То есть что мне с этим делать? Давайте разберемся. Первое и самое такое интересное правило – это длинное доменное имя. Как правило, компании, которые имеют хорошую деловую репутацию, очень заботятся о том, чтобы доменное имя их компании, их сайта и представительства в интернете фактически их, оно было простым, оно было доступным, оно таргетировалось на первом месте в Яндексе, если вы их набираете. Поэтому, если вы встречаете ссылку, вот как здесь у нас в презентации с вами приведено, которую даже невозможно сразу прочитать, и совершенно непонятно, что из этого делает компания, почти наверняка эту ссылку открывать не стоит. Второе правило, которое здесь мне хотелось бы осветить, это то, что, конечно, у вас всегда должен быть обновленный, хороший антивирус. Можно брать отечественные варианты, они считаются очень полезными и очень работающими даже на международном рынке. Я, как человек в сфере информационной безопасности, точно рекомендую вам наши отечественные антивирусы. Их довольно много, и выбор здесь хороший. Так вот, у вас всегда должна быть обновленная версия вашего антивируса. И если ваш штатный антивирус посылает вам сигналы о том, что это опасная ссылка, вы должны к ним прислушаться. Как правило, антивирусы знают больше, чем люди.
Третье – это навязчивая реклама и всплывающие окна. Это тоже должно вас быстро как-то ввести в такое мобилизационное положение о том, что если вы переходите по ссылке и срочно открывается там каскад каких-то окон, и все очень яркое, и все очень мигающее, и все вот на вас давит, почти наверняка работали люди, которые понимают в социальном нейропрограммировании, и сейчас хотят таким образом там вывести вас на какие-то небезопасные ресурсы, после которых вам уже придется чистить компьютер и что-то делать с этими заражениями. Вот. Ну, еще один такой маленький секретик. Немногие обращают на него внимание, на мой взгляд, совершенно зря. Это сертификат защищенности. То есть, когда мы смотрим на ссылочку, да, вот первая самая ссылочка, которая размещена вверху, вы в основном видите вот такие вот буковки. Вы видите вот такие вот буковки, то есть это всегда буковка H, это всегда две буковки T и буковка P. Но редко, да, тут бывают вот такие две точечки, дальше слэшик идет и так далее. И очень редко кто обращает внимание, а есть ли вот эта вот буковка S в той ссылочке, да, которая там дальше как-то продолжается. Вот если эта буковка S есть в ссылке, то вы имеете в виду, что это security, что это определенный показатель того, что ссылка проверена, зарегистрирована в определенном поле для ссылок, и она безопасна. Если такой буковки S вы не видите, то это первый маркер, по которому вам стоило бы задуматься и которым стоило бы быть таким рассмотренным фактором о том, что нужно прекратить коммуникацию с этим сайтом. И лично я знаю лишь 3 исключения. Вот когда я их уже стираю, я должна говорить или нет? В принципе, можете говорить. Нормально? Окей. И когда я знаю лично только 3 ресурса в Российской Федерации, которые эту S не содержат. И это сопряжено тоже с безопасностью, с государственной безопасностью. Это сайт президента Российской Федерации, сайт kremlin.ru и сайт Министерства обороны. Вот. Поэтому, если будете заходить на эти 3 сайта и вдруг не увидите буковку S, здесь все законно, легально. Во всех остальных случаях, пожалуйста, проверьте наличие этой вот важной буковки S. С нее и начнем. Видимо, это займет все равно чуть больше времени. Хотя нет, хорошо стирается. Точно так же, как мы с вами стираем сейчас ссылочку с нашей прекрасной интерактивной доски, пусть уйдут из нашего с вами информационного пространства все небезопасные ссылки и останутся только знания, которые позволят нам с вами безопасно проводить время в информационном пространстве, потому что оно поистину кладезь и может быть и образовательным, и развлекательным, и всяческим просветительским. И это действительно потрясающе, что у нас есть доступ к такой огромной глобальной сети, в которой собрано абсолютно все. И последнее, о чем тоже хотелось бы сказать, это когда адрес похож на официальный, но немножко отличается. То есть здесь нужно быть внимательным. Если обычно вы ходите, не знаю, на какой-то банковский сайт или сайт каких-то игр, там Сбер онлайн, да, точечка внутри, и вдруг вы обнаруживаете, что это уже не Сбер онлайн, а Сбер онлайн без точечки, или онлайн почему-то вдруг стал писаться несколько по-другому, там с двойными буквами L, да. Глаз, насмотренность, как правило, сразу это фиксирует, но иногда мы проезжаем этот момент, там, показалось. Нет, если вы что-то подметили, если ваш краем глаза вы как-то увидели, что что-то поменялось, вам не показалось, и стоит обязательно на это обратить внимание. Вот, это был блок номер 1, это был блок про входящий поток. И мы с вами, напомню, говорили о том, что мы не открываем опасные сайты, не открываем опасные ссылки, и мы теперь знаем с вами, как правильно их отличать. Пойдем дальше. Есть такой хороший пример, который был описан широко в интернете, когда у подростка был украден iPhone, довольно новый, хорошей модели, довольно дорогой. Вот, и, естественно, iPhone был подключен к родительскому управлению, и можно было через родительский канал сделать определенную запись о том, что iPhone украден, вот, и, соответственно, определенные секьюрные настройки включить. Так вот, когда через все это было сделано, и когда через несколько часов iPhone появился в сети, стало понятно, где он находится, стало понятно, что с этим, в общем-то, делать, и его родителям
родителям этого подростка на почту, в общем-то, на телефон, вот пришли 2 таких сообщения. Они были очень сильно похожи на то, что делает официальный Apple Support, но вот как вы можете заметить, отличались рядом букв. И очень хорошо, что родители этого человека были внимательными и не стали переходить по этой ссылке, потому что как только вы перешли бы по этой ссылке, у вас бы запросили пароль, чтобы разблокировать этот iPhone, и вы бы этот пароль ввели, это бы автоматически развязало руки мошенникам, они могли бы продать этот iPhone как новый, вот, со всем доступом ко всем программам. Вот родители этого человека не сделали этой опасной ошибки, не вводили пароля, и в итоге iPhone можно было вернуть, и его вернули владельцу как раз потому, что он стал в некотором смысле бесполезен. Его можно было разобрать на запчасти, но это, конечно, совсем не такие деньги, на которые рассчитывали мошенники, поэтому его просто подбросили там за вознаграждение, вернули. Вот такой вот кейс удалось восстановить. Поэтому, пожалуйста, буквы, цифры, любые неточности в адресах проверяйте, особенно когда вы оказываетесь в стрессовой ситуации, да. Вот эта ситуация была явно стрессовой, очень хотелось ее скорее разрешить как-то каким-то действием. Именно на это рассчитывают мошенники, что вы будете находиться в ситуации эмоционального какого-то, в эмоциональном состоянии, да, и вам будет хотеться срочно решить эту проблему. Вот здесь как раз срочность не важна, да, вам нужно сделать паузу, подышать 10 раз глубоко, успокоиться и перестать действовать эмоционально, перейти в сферу рационального мышления, и тогда у мошенников будет гораздо меньше шансов. Второй концептуальное здесь правило – это то, что никогда не скачивайте файлы и не вводите данные на подозрительных сайтах. Что, как правило, как мошенники действуют? Да? Там купили, вам предлагается какой-то товар по подозрительно низкой цене, да, очень дешевый, или там только сейчас, опять-таки, или если почему-то злоумышленники уже получили данные там, к вашим банковским картам, да, об этом тоже сейчас немножечко скажу. Вот. Если на ноутбук попали вирусы, они могут уничтожить или украсть ваши файлы, мошенники будут шантажировать вас. Здесь хочу немножко рассказать про вымогателей, про шифровальщиков. Шифровальщики, на самом деле, это бич нашего сегодняшнего тысячелетия. То есть данные уже не воруют, чтобы ими распорядиться в каких-то там, не знаю, злых целях. Вот я много работаю с Сингапуром, например, и в Сингапуре где-то 3 года назад произошла страшная с точки зрения социума, с точки зрения государства утечка. Была уведена база, медицинская база всех жителей Сингапура. Как вы знаете, Сингапур – это очень небольшой город, он напоминает, например, Казань. Вот, а это целая страна, так вот там количество жителей, ну вот прям счетное, как у нас в Казани, например. Вот, и вся эта база данных со всеми медицинскими показаниями была украдена. Сингапур – это азиатская страна, Сингапур – это довольно такая пуританская, закрытая с точки зрения там, культурных традиций страна. И в медицинских картах значились такие заболевания, которые передаются, в частности, там, половым путем. И для многих подростков это стало даже поводом для там, прекращения жизни, каких-то совершенно чудовищных, катастрофических последствий, что ваши данные могут стать общедоступными, там, да, и какие-то такие вот данные, которые хотелось бы скрыть. Поэтому мошенники сейчас в основном не используют данные, которые они крадут там, в каких-то корыстных целях, то есть они не собираются это как внешней разведки продавать, да, что там у вас зашифровано было на вашем компьютере. Но они пользуются тем, что для вас лично это важно. Например, какие-то у вас там есть, не знаю, там настройки по играм, вот все вот эти вот гемы, которые вы там покупаете, все донаты, которые вы собираетесь вложить. То есть что-то связанное с личной вашей историей там, в сети интернет. И вы лично там, или какая-то переписка тоже, которую вы бы не хотели обнародовать. То есть она для мошенников не представляет интерес, она представляет интерес для вас. И они знают, что зашифровав ее, если у вас не будет к ней доступа, вы будете готовы раскошелиться. Вот, поэтому шифровальщики всегда пользуются этим. И что можно сделать, чтобы не попасть на удочку шифровальщиков? Это
опять-таки, первое и самое главное правило: не переходите по безопасным ссылкам, не открывайте какие-то всплывающие окна и постарайтесь вот максимально обезопасить себя от входящего контента, который вы не регулируете. Вот, наверное, такое самое первое правило. Ну, про банковские карты здесь что хотелось бы сказать. То есть банковские карты — тема чувствительная и для родителей, и для подростков она чувствительная. И, конечно, цифровая грамотность и финансовая грамотность, они во многом идут рука об руку. Поэтому мы что используем? Сейчас, наверное, такой совет для родителей или совет для вас, что вы могли бы с родителями своими поговорить на эту тему. Конечно, очень халатно подключать в систему онлайн, да, в интернет-пространство карточку, допустим, своего родителя. На ней могут быть самые разные суммы, там, самые разные моменты, там, в день зарплаты, там, или авансы, или какой-то продажи, покупки. И там вы, хотя, когда у вас есть желание купить какую-то маленькую игру там, за 1000, за 3000 рублей, при этом вы воспользовались каким-то незащищенным каналом по продаже, вы можете сделать так, что есть такая технология «человек в середине», например. Это когда или даже вы пользуетесь какой-то защищенной программой для платежей, но, например, воспользовались публичным Wi-Fi. Вот подавляющее большинство людей, которых я спрашиваю, можно ли воспользоваться публичным Wi-Fi, например, в отеле, или, например, там, в библиотеке, или, например, даже московским городским Wi-Fi, для того, чтобы совершить какую-то финансовую операцию. Ответ нет, катастрофически нет, никогда нет, категорически нет. Обычно люди так не отвечают. Обычно они говорят, что да, все нормально, это же просто Wi-Fi, какие здесь могут быть варианты. И вот здесь довольно много вариантов. У мошенников есть такая схема, как человек в середине. То есть, когда вы используете незащищенное Wi-Fi пространство, в момент передачи паролей у мошенников появляется возможность доступа к вашей карте. Когда это происходит, конечно, он может снять совсем другую сумму, случаются там неуправляемые операции. Поэтому здесь хотела бы сказать одно. Первое правило: заведите отдельную карту для себя, на которой вы всегда будете контролировать количество денег. То есть их должно быть ровно столько, чтобы вы не боялись их потерять. Вот прям взвесьте в своей голове, там, что мне не страшно потерять, не знаю, какую сумму, там, 1000, 3, 5, 10, не знаю, какую сумму вам не страшно потерять. Вот ровно столько денег должно быть на вашей карте. Остальные могут храниться на счету, к которому доступ там отдельный, родительский, там, с отдельными там, двухфакторной аутентификацией или там трехфакторной аутентификацией, про нее тоже поговорим. А вот на совсем такой дебетовой карте, которая в прямом доступе находится, и которой вы расплачиваетесь за какие-то мелкие покупки в интернете, пусть для этого будет существовать отдельная карта, такая прям карманная. Да? Вот очень простое правило, которое экономит много нервов, много денег и может уберечь нас очень от многих проблем. Вот это то, что хотелось бы мне вам сказать про финансовую дисциплину и про обращение электронных. Нет, это, конечно, не электронные деньги, это деньги физические, но переведенные в электронный вид. Про биткоины тема отдельная, я ее сейчас здесь не затрагиваю, но она на самом деле мега интересная. И там зло биткоины или добро биткоины, и можно ли ими расплачиваться, и нужно ли вообще с этим как-то знакомиться. Вот это тоже интересная тема, обязательно поговорим об этом в следующий раз. Итак, третье. Не открывайте подозрительные электронные письма. Что такое подозрительные электронные письма? Вот я, исполнительный директор крупной IT-компании. В день я получаю от 5 до 10 писем, в которых написано, что лично меня одобрили там, и берут в Газпромбанк самым главным IT-директором. Что какие-то невероятные люди из Сан-Тропе приглашают меня там, стать членом их закрытого клуба. Или вот там какая-нибудь компания очень уважаемая с огромными там оборотами выбрала мой продукт и собирается его срочно купить, и поэтому я должна перейти сейчас вот там в письме, в приложении есть такой-то архивчик, мне его надо срочно распаковать, заполнить номенклатуру, и вот они, мои вожделенные миллиарды, потекли на мой счет. То есть все эти письма, как бы мне не хотелось, да, уехать в Сан-Тропе, вот, или там, получить такое фантастическое рабочее предложение, все эти письма направляют мошенники.
На что это направлено? Это, конечно, направлено на человеческие такие внутренние страсти, на наши какие-то внутренние ожидания о том, что сейчас что-то фантастически прекрасное упадет нам на голову, просто потому что мы такие очень хорошие люди. Вот. Это в большинстве своем не так. Поэтому, если вы не знаете адресата, который вам пишет, почти наверняка это письмо не принесет вам пользы. Оно, может быть, не принесет вам прямого вреда, но оно не принесет вам пользы. Поэтому открывать письма, вот как написали мои прекрасные редакторы, от неизвестных адресатов, это фактически то же самое, что покушать еду с улицы. Вот вы проходили, какой-то пирожок лежит на обочине, думаете, о, хорошая идея, да, почему бы мне не присмотреться к нему. Вы можете заразиться точно так же, не физически, но виртуально. Поэтому, пожалуйста, соблюдайте эту гигиену и не открывайте письма от тех адресатов, которых вы не знаете и которые почему-то предлагают вам сегодня там фантастические предложения. Так вот, да, про выгодные предложения от неизвестных людей мы с вами уже тоже поговорили. И троянская программа. Редко кто не знает историю с троянским конем, а здесь в нашем там современном виде она уже трансформировалась, да, многие уже знают троянскую программу больше, чем историю в самой Трое. Что такое троянская программа? Это определенным способом подмена, когда вам предлагается что-то полезное, а на самом деле внутри этого полезного зашит вирус, который будет дальше там шпионить за вами, собирать информацию о вас, собирать пароли, собирать вашу геопозицию и в некотором смысле создавать ваш цифровой двойник, на основе которого там мошенники могут воспользоваться этими данными и принять какие-то свои решения. Тоже сейчас немножко об этом вам расскажу. Итак, здесь такая, знаете, красная правильная выжимка. Вот этот слайд можно прямо принтскрином делать. Вот. И когда в следующий раз вы открываете свою почту и видите что-то, что вызывает у вас определенные вопросы, просто пройдитесь как чекап, да, не относится ли это письмо к одному из этих пунктов, и, может быть, вам стоит не открывать это письмо. Значит, если вы видите, что неизвестный отправитель, если содержит срочную какую-то просьбу, тоже слово «срочно» вообще в теме письма должно вас насторожить и навести на мысль, что это, скорее всего, работают мошенники, потому что они выводят вас вот в это вот эмоциональное состояние. Запрашивают личные данные или банковские реквизиты. Предложение слишком хорошо, чтобы быть правдой. Такое тоже часто бывает. Там мне присылают какие-то письма о том, что я выиграла автомобиль или какую-то яхту я выиграла почему-то. Да? Я не участвовала ни в каких конкурсах, я не заполняла никаких формуляров, я там не решала никаких кейсов, но я почему-то выиграла яхту. Такого не бывает. Да, у меня плохая новость. Деньги зарабатываются долго и трудом, а быстро и на халяву почти ничего не достается. Вот поэтому, пожалуйста, помните об этом, когда вы увидели вот такую вот интересную тему. Да? Еще про слово «срочно» и про какие-то такие вот человеческие технологии. Это письмо тоже, оно гуляет уже не первый год в интернете, что вот они там прекрасные щенки, и уже завтра расформировывают какую-то часть военную, и вот их усыпят, если вы прямо сейчас там не позвоните по этому номеру или не подпишитесь под этой петицией, а эта петиция находится по ссылочке, а вам, конечно, как раз надо по ней перейти. То есть на чем я хочу сконцентрироваться? Если вы видите срочно, слово срочно, да, красными буквами написанное, большими буквами написанное, то есть явно привлекающее ваше внимание, и какой-то социальный контент, который тоже заставляет вас включиться в эту историю, там, да, это какие-то больные дети, это, не знаю, несчастные собаки, люди, которые нуждаются в помощи, то вот такая грустная мысль, мне даже сложно самой с ней смириться, но почти наверняка это работают мошенники. Вот сейчас вот так вот выглядит интернет-пространство, и почти никому нельзя верить, если идет там какая-то социальная история, и почему-то там трогают наши тонкие струны нашей души, да, и хотят взывать к нашему сочувствию. И если уж вы действительно хотите так помочь там, тому или иному проекту,
то всегда нужно находить не по этой ссылке, не по этому телефону, который указан, просто отдельно гуглите эту тему, там определенные теги, да, ключевые слова, находите, что пишут люди. В основном люди ведут активную позицию, если попали уже в какую-то трудную ситуацию, пишут об этом в интернете, о том, что это мошенники или наоборот, это там качественные люди. То есть если вы прочитаете 5-7 первых ссылок, если вы посмотрите, что об этом уже пишут в интернете другие, кто с этим сталкивался, вы сформируете адекватную картину, а не будете действовать вот это эмоционально, да, и включаться на то, на что вас подсаживают в этот момент. Поэтому, пожалуйста, будьте бдительны. Не надо быть черствым и холодным и проходить мимо там, больных и обездоленных, но и не нужно, чтобы кто-то на социальном дизайне там, использовал ваши тонкие струны души и вот таким образом выманивал ваши деньги. Нет, это не про помощь, это про помощь мошенникам, которые будут продолжать свое дело. Чем больше людей будет на это покупаться, тем чаще они будут пробовать, и тем изощреннее они будут составлять свои таргеты. Вот, поэтому не будем кормить этого волка, будем благоразумными, будем внимательными, и есть шанс тогда, что в скором времени вот эти технологии просто отомрут сами. Итак, кричащая тема разобрали. В письме во вложении маленький размер файла, архив zip, RAR и какой-то ключик вам дан, да, это почти наверняка, ну в 99,99 в периоде это работают мошенники. Вот такие письма, конечно, нельзя открывать никогда. Вот, и в красной рамке написано то, что очень важно, банки и крупные организации никогда не спрашивают личные данные по e-mail. Поэтому если вы получали письмо там от Сбер что угодно, там, или от Альфа что угодно, и там написано, пожалуйста, дайте там свои пароли, вот, или там дайте какие-то свои кодовые слова, никогда этого не делайте. И когда проверяйте все, да, на официальных сайтах, то есть если поступила какая-то информация входная, она бывает и по телефонному мошенничеству, что поступила какая-то информация, вы просто кладете трубку, набираете сайт банка, смотрите официальный номер там 8800, звоните и говорите, вот знаете, вот у меня поступил такой звонок, а правда ли что-то происходит с моим счетом или там с системой безопасности банка, вот, и как правило выясняется, что это мошенники. Поэтому просто будьте бдительны, используйте сами двухфакторную систему аутентификации, что не доверяйте входному потоку, прекращайте его и свой исходной поток дублируйте, контролируйте то, что эта информация корректна. Наш следующий принцип также очень важен. Не добавляйте в друзья незнакомцев. Я понимаю, что это сделать почти невозможно в наш век, когда лайки, количество подписчиков определяют, как можно не добавить в друзья незнакомца, да? Но, пожалуйста, если вы ведете, допустим, в Инстаграм какой-то бизнес-аккаунт, это одна история. Если это ваш частный аккаунт, я бы на вашем месте не стала копировать звезд, которые выкладывают там томные селфи на фоне адреса своего дома или какие-то делают там селфи в богатом интерьере и тем самым подсвечивают благосостояние родителей. Вот. Или не писала бы, знаете, такие душераздирающие посты о том, что как жаль, что моего любимого кота приходится оставлять у соседей, потому что мы на 2 недели вот в Монако вылетаем или там в Крым. Вот. И, кстати, мой новенький компьютер тоже пришлось оставить, потому что там все были против, чтобы я им пользовался на отдыхе. Вот. Ну а вообще-то там ключик у нас лежит под ковром на входе, да, и конечно, ну, понятно, что я это все утрирую, гипертрофирую, но если вы посмотрите на структуру некоторых сообщений очень большого количества подростков, которые оставляют у себя цифровые следы в интернете, то, в общем-то, это будет соответствовать действительности. То есть, что дети открыты, и это хорошо, но эта открытость имеет такую обратную сторону. То есть, пожалуйста, не сообщайте слишком много приватной информации, по которой можно было бы составить ваш цифровой портрет. И, например, знать наверняка, что вы каждый день там, в 8 утра уходите в школу, там, не знаю, в 12 часов идете в музыкалку, там, а вечером обязательно ходите на класс по гимнастике. И все это время никого и никогда не бывает дома, потому что ваши родители там онлайн работают, не знаю, 24/7. То есть такая информация, она
добавляет много пищи для ума людей, которые могут иметь какие-то темные помыслы. Поэтому всегда вот эти вот свободные окна оставляйте. Не нужно слишком переоценивать безопасность этой среды. И по тем данным, что вы оставляете, можно легко сделать ваш цифровой двойник. Об этом уже тоже не единожды говорила. Да. Так вот, когда к вам добавляются незнакомые люди в интернете, ну, со мной тоже это часто случается, например, в Инстаграме у меня аккаунт открытый, подписывайтесь, пожалуйста, я часто добавляю интересную информацию, связанную с кибербезопасностью, с альпинизмом, с другими какими-то своими увлечениями. Вот. А Facebook, конечно, имеет политику настроек, при котором я должна акцептовать человека, который ко мне добавляется. И вот с какой-то завидной регулярностью какие-то невероятные там накачанные парни среднего возраста, без определенного какого-то конкретного места, типа там кто-то из Лондона, кто-то там из Азии. То есть они всегда в разных типажах, почему-то хотят со мной дружить. Если внимательно посмотреть на их аккаунт, то окажется, что у них нет никакой истории, то есть они не пишут постов, это какие-то скачанные фото, аккаунт почти всегда создан недавно. То есть это явно не люди, а боты, которые тоже имеют под собой определенные алгоритмы, которые дальше будут скачивать и считывать ту информацию, которую я размещаю в своих социальных сетях, в моих постах, и формировать мой цифровой портрет. Так вот, такие вот люди-призраки, такие вот мертвые души по Гоголю, такие вот боты нашей современной действительности нам с вами не нужны. Они ничего нам не добавляют, кроме головной боли. Поэтому всегда проверяйте аккаунт человека, насколько он живой, насколько он личный, и насколько этот человек вообще вам важен, там, ваших подписчиков. Вот, ниже посмотрите, пожалуйста, информацию. Я про нее уже сказала, да, что мало реальных фото, что нет видео или аудиозаписи, нет постов от своего имени, какие-то скачанные фотографии. Все это говорит о том, что это не люди, а боты, и нам эти боты ни к чему. Что они в основном делают? В основном они предлагают выиграть в лотерею, какие-то легкие деньги заработать. В основном у нас появляется такая информация, как кто вдруг там Цукерберг решил закрыть Facebook. И поэтому мы, люди всей планеты, должны объединиться и срочно там переслать это сообщение еще там 5-10 своим людям, друзьям, близким. Вот. И таким образом там мы составим петицию против закрытия Facebook. Дорогие мои друзья, у меня к вам плохая новость. Это называется фишинг. Фишинг – это вообще-то ловля рыбы, вот, но это такой устоявший уже термин в кибербезопасности. Это когда рушится система за счет того, что лавинообразно возрастает количество запросов к тому или иному аккаунту. Так бывает с Фейсбуком, так бывает с WhatsApp, так бывает с другими коммуникаторами. Да, в WhatsApp тоже такое часто пишут, что типа вот новая политика, смотрите, вот замочек больше там не беленький, а оранжевенький, и поэтому перешлите это письмо там 5 людям. И ты смотришь такой, и правда оранжевенький, а какой он там раньше был, может он всю жизнь был оранжевенький в настройках, этого никто не проверяет. Вот. Но это приводит к тому, что вы переправляете там 5 своим людям, а те еще 5 своим людям и так далее, и так далее. В геометрической прогрессии возрастает количество запросов там, на конкретный ресурс, и он просто падает в терминах там, кибербеза. Ресурс упал, да, DOS-атаки, там фишинг происходит. И это, конечно, нужно прекращать, и прекращать это нужно нашим с вами включением, активным включением головы о том, что подобного рода проблемы, они через подобного рода истории не решаются. Да? Цукербергу не приходит в голову закрыть Facebook, вот, и WhatsApp никакие политики настроек не вводит. А если и вводит, то вы получаете об этом официальное письмо, в котором написано, что вы, как зарегистрированный пользователь Facebook там, или WhatsApp, уведомляетесь о том, что изменяется политика конфиденциальности или какие-то другие вещи вводятся. Вот, уж точно не пересылкой короткого там, тела письма внутри своего WhatsApp там, от твоей подружки Маши или Кати или Димы, да, друга. Вот. Эти вещи так не происходят. Поэтому если вам что-то подобное прислали, конечно, это мошенники. Пожалуйста, не ведитесь на это. Что еще бывает? Вот эти вот прекрасные опросы.
Опросы – это наше все. Узнай, какой ты, не знаю, герой романа, узнай, какой ты гонщик, узнай, какой ты там, не знаю, литератор, какой угодно, да, я не знаю, какой таргет догоняет вас. Вот, меня там в основном какие-то классические герои, типа какой ты в героях Толстого. Так вот, что делают эти ребята? Они рандомно подставляют этих героев, то есть вы можете обнаружить себя не Наташей Ростовой, которая себя воображает, а каким-нибудь Пьером Безуховым, даже если вы женщина. Почему? Потому что эти вещи происходят рандомно, но во время заполнения опроса, опять-таки, вы оставляете очень много личной информации, то есть вас заставляют ответить на определенные вопросы, которые дальше уже люди с хорошим психологическим образованием могут применить против вас. То есть вы фактически делитесь способом своей мысли с мошенниками, которые дальше могут это использовать. Вот, поэтому если у этого нет какой-то очевидной пользы, вот, и это вообще какого-то рационального зерна лишено, не принимайте в этом участие, не проходите опросы, на кого из исторических деятелей там, да, или каким правителем вы бы были. Вот, ничего этого делать не надо. Если опять-таки вам пишут или звонят, или говорят, что вы выиграли там автомобиль или яхту, но при этом предлагают заплатить 13% НДС, помните, он у нас не 13%, хотя бы начнем с этого. Вот. А во-вторых, вы можете лишиться своих денег, и, конечно, никаких выигрышей вам тоже не светит. Поэтому только если это была какая-то официально оформленная викторина, лотерея, в которой вы действительно сами принимали участие, и вы об этом помните, там оставляли свои контакты, это одна история. Если она как-то там рандомно вас достигла, то почти наверняка это мошенники, не надо покупаться на их удочку. Вот. Ну, запугивание тоже сюда же, то есть все, что содержит таргет срочно, там ваша страница будет удалена через полчаса, вот все, что загоняет вас в стрессовую ситуацию, что принимая решение там сейчас или все пропало, это прям стоп-ситуация, в которой вы должны точно не принимать никаких решений, никуда не переходить, ничего не звонить. Вот, и у нас такая уже полубайка есть в нашем киберсообществе людей, которые работают в кибербезе. Ее очень любит рассказывать там один наш маркетинг-технологиал инженер. Это реальная женщина, которая живет в Новосибирске, которую мошенники так с ней разговаривали, что она обнаружила там себя в Сбербанке, снимающей и переводящей 50 тысяч рублей, там, и только через 2 часа обнаружила там за сына, который попал в какую-то аварию, вот, и теперь срочно нужны ему эти деньги, вот, и там через 2 часа она смогла вспомнить, что сына у нее, в общем-то, нет, и никогда не было. Вот. Но мошенники говорили и играли на ее чувствах таким образом, что вот эта вот срочность, важность все время нагнеталась. Ну, и женщина, она была уже одинокая, поэтому вот попалась на удочку. И это кажется комичным и смешным, но очень много здравомыслящих людей тоже попадают в такие сложные ситуации, хотя не любят в этом признаваться. Да? Здесь такой тонкий момент. Поэтому у нас, как у айтишников, очень много кейсов с шифровальщиками там, из Израиля, из Германии, когда целые государственные корпорации теряют свои данные. Или вот, например, мои друзья-спортсмены меня хорошо поймут. Есть такой бренд часов Garmin. Это профессиональные часы триатлетов, а в Соединенных Штатах это еще и бренд, связанный со всей гражданской авиацией. И вот совсем недавно, где-то 3 или 4 месяца назад, Garmin, вся система Garmin оказалась зашифрованной и не работала целых 3 суток. До сих пор неизвестно, какую сумму заплатила компания вымогателям за то, чтобы она там вернула права доступа ко всем данным. Ну и вы сами можете посудить, там одно дело... Ну, там, мы, не знаю, спортсмены, которые не получили 3 дня подряд информацию о своем пульсе, информацию там, о количестве пройденных 1000 шагов, это неприятно, но это можно пережить. А когда у вас 3 дня не отвечает система гражданской авиации, вы фактически вынуждены управлять самолетом, ну, что называется, не по приборам, а по картам, да, и вслепую. То есть это совсем другая история. Если там пилот находится в небе, а вдруг неожиданно там Garmin перестал отвечать. То есть это тоже очень чувствительно. Так вот, я зашла на эту тему, когда говорила о том, что в России таких кейсов вы почти не найдете, потому что не потому что их нет, а потому что эта информация настолько чувствительная, что все крупные компании стараются ее скрывать.
Вот, и все атаки, они такие происходят под занавесом, да, и только лишь компании вроде группы IB, которые занимаются расследованием вот таких вот ситуаций, или там каких-то антивирусных компаний типа Касперского, которые делают софт против фишинга, софт против шифровальщиков. Иногда это работает хорошо, иногда это работает не очень хорошо. И здесь тоже, наверное, стоит сказать, очень часто задают мне вопрос в аудитории, а можно ли установить антивирус или какую-то другую программу, которая будет стопроцентно защищать меня от шифровальщиков. И я хотела бы сказать «да», но, к сожалению, на сегодняшний момент ни один производитель средств информационной безопасности не возьмет на себя ответственность и не скажет, что его софт дает стопроцентную защиту, потому что всегда есть человеческий фактор. И вот мы с вами там уже 25-30 минут разговариваем, и все эти 25 или 30 минут какие-то ребята пишут новые системы шифровальщиков, потому что такова человеческая натура, сколько есть вот это противостояние добра и зла, темных и светлых сторон, столько мы будем иметь проблем. Сегодня там вчера с Трояном, потом там с шифровальщиками, там, потом с фишингом. Завтра будет какая-то новая система, которая будет доставлять нам много хлопот. И поэтому только наша с вами внимательность, только наше с вами понимание вот этих принципов безопасного поведения, она может нас уберечь от сложных таких вот ситуаций. Поэтому не будем терять время, будем помнить, как отличить мошенников в соцсетях, и не будем добавлять незнакомцев в свои социальные сети. Бывает, что взламывают аккаунты. Мой личный аккаунт не взламывали, слава богу. Я очень рада. Нет, кстати, да, в скайпе было такое, да, в скайпе взламывали мой аккаунт, но как-то обошлось. Мои друзья были очень осторожными людьми. И если вам вдруг приходит сообщение от какого-то вашего близкого товарища, например, там в WhatsApp или там в Skype или в каких-то других мессенджерах, о том, что слушай, там, бро, срочно переведи мне пару тысяч, мне там до понедельника. Мой совет такой: остановите коммуникацию, то есть перестаньте переписываться по этому каналу и, например, позвоните по стационарному телефону. Или, например, там воспользуйтесь, не знаю, каким-то другим видеозвонком, да, не из этого, из социальной сети, из которой вам пришло это сообщение. Если человек, лучше видео даже, да, если вы видите, что человек жив, здоров и подтверждает свой запрос, ну, конечно, надо помочь, как не помочь товарищу. А если вы видите, что там человек удивлен, то надо его предупредить, что от его лица с такой же вот сети происходит сейчас рассылка, и он может официально об этом заявить, и тем самым прекратить это. Вот, потому что ситуации тоже бывают самые разные, курьезные. В моей карьере это случалось, когда суровый начальник разослал всем сотрудникам письмо «Я тебя люблю». И ладно бы еще там девушки, немножко покраснев, спрятали глазки и подумали, ну вот я всегда знала, что вот он хороший и хорошо ко мне относится. Но суровые парни, которые тоже были сотрудниками этой компании, имели много вопросов. Вот, и когда, в общем-то, все пришли к нему в кабинет спросить, кого же он на самом деле любит, оказалось, что его взломали, что он точно так же открыл письмо, в котором была такая тема там от одной из знакомых, и его это заинтриговало, заинтересовало, что вдруг с ней такое случилось, что напишет ему письмо с такой темой. Вот, и автоматически при открытии это письмо перекочевало уже в его базу данных и разослало всем контактам от его лица. Вот, поэтому очень долго потом вычищали эти письма признания, пусть и с таким прекрасным контекстом. Вот, но это может произойти с каждым из нас, да, что аккаунт может быть взломан, могут быть изменены какие-то настройки, особенно вот я тоже, у меня еще пока не такие взрослые дети, моему старшему сыну 7 лет, но я знаю, как чувствительно он относится к своим настройкам там в Майнкрафте, да, и как для него важно, чтобы они сохранялись. Я вообще с ужасом думаю, что если вдруг там что-то куда-то пропадет, то все его созданные миры отправятся там в какие-то другие миры, вот, и как нам все это будет разруливать, мне непонятно. Поэтому, пожалуйста, будьте осторожны. Про бэкопирование, про резервное копирование, в том числе своих миров, мы еще поговорим. А здесь просто будьте внимательны и не попадайтесь на удочку мошенников. Как отличить настоящих друзей от мошенников? Хороший вопрос. Если вас спрашивают там, о каких-то деньгах или еще чем-то,
Как правило, это делают боты, и у них есть программы, по которым, определенный алгоритм, да, как отвечать на те или иные ключевые вопросы и слова. То есть, так как это в некотором смысле искусственный интеллект, то есть они не исследуют, они не читают то, что вы пишете, но они считывают определенные слова. Поэтому их нужно, немножко такой стоп какой-то, разрыв системы нужно себе позволить. То есть, например, на вопрос, не мог бы ты там переслать мне 20 тысяч рублей, задайте вопрос там, в какой одежде ты был, когда мы впервые с тобой встретились. Вот этот вопрос точно не ожидает бот, и он просто выкинет вас из аккаунта. Итак, мы с вами уже прошли этот пункт. Соответственно, если вдруг вы чувствуете, что вас обманывают, спросите факт, который не знает другой человек, который не знает бот. Это может быть самый удивительный вопрос, да, потому что в основном здесь орудуют боты. И если вы спросите, там, в какой одежде ты был при нашей первой встрече, даже если человек этого не помнит, бот вас просто исключит из этой программы, потому что вы для него определенный выброс в этой корреляции, и он просто не захочет дальше с вами вести диалог. Свяжитесь с этим человеком по другому типу связи, позвоните, например, по видео. Если пишет вам малознакомый человек, то просто не отвечайте ему. Время – это ценный ресурс, сохраните его для чего-нибудь другого. Опасно. Вот, пожалуй, самый такой сложный для меня, как для мамы, пункт о том, что онлайн-знакомства могут переходить в офлайн-знакомства, и офлайн люди могут сильно отличаться от тех, кем они притворяются в онлайне. Поэтому, если вы не уверены в том, что вы никогда не видели этого человека, но он почему-то там пишет вам тонну комплиментов и хочет срочно с вами встретиться, желательно вечером, желательно в незнакомом безлюдном месте, 144 раза подумайте, кто мог бы пойти с вами на эту встречу, если вы почему-то решили идти, да, или лучше откажитесь от этой возможности и встретитесь там в людном месте, в центре города, там, в городском кафе, в самое светлое время суток. Вот это такой мой родительский совет, просьба, и, надеюсь, все ей последуют. Меньше рассказывать о себе в интернете, об этом тоже уже немножко спешу, да, хочу дать много информации в очень короткий период, то есть меньше рассказывать о себе в интернете, фото с номерами домов, геолокации, личные секреты, компрометирующие фото, на этом остановлюсь. Никогда не размещайте в интернете контент, который может вас компрометировать. Если вам кажется, что это фото вы отправили только своему другу, и он, как ваш друг, никогда и никуда его не покажет, это не так. Он откроет его в людном месте, кто-то сзади сделает фото его телефона, он почему-то, рассердившись на вас, сделает принтскрин и даст жизнь этому фото. То есть может произойти все, что угодно. Он потеряет телефон завтра, и кто-то совершенно незнакомый ни вам, ни ему там разместит это фото еще где-то. То есть никогда не пересылайте и вообще не оставляйте цифрового контента, который вас каким-то образом дискредитирует. Просто не делайте этого. Да? Есть такое устойчивое классное выражение, что если вы не хотите, чтобы это было завтра размещено там, на центральных полосах газет, просто не делайте это. Вот тоже реальный кейс, живая ситуация. Катя рассердилась на педагога, который поставил ей низкую оценку, написала подруге какие-то нелестные отзывы о своем педагоге. Подруга, рассорившись с Катей, решила эмоционально, что должна уведомить педагога о том, что думает Катя на этот счет. В итоге проиграли все. То есть это игра, в которой нет победителей. Поэтому просто не размещайте даже в приватной переписке никакой контент, который вы бы не хотели, чтобы был завтра там, на таблоидах самых первых газет. Про то, что не всем приложениям нужен доступ к вашему месторасположению, камере, интернету, мне кажется, написано тонна литературы. Пожалуйста, перечитайте ее, а здесь просто коротко охарактеризуем, что если этому приложению не критично понять, там, да, где у вас место расположения, чтобы он имел доступ к камере, к контенту, к SD-карте, пожалуйста, не разрешайте. То есть если есть возможность не разрешать каким-то приложениям иметь доступ там, к вашему фотобанку, тоже сделайте это. То есть минимизируйте права доступа приложений к своему контенту. Это спасет вас и убережет от многих проблем. Агрессия в сети, и об этом тоже и говорить не буду, да, это тот же случай с Катей. Дальше не отправляйте деньги незнакомым людям. Звучит очень просто. Пожалуйста, просто сделайте это, да, стопит. Никогда не отправляйте деньги незнакомым людям, кто бы они ни были, и под каким бы поводом они вас об этом не просили, там, будь то спасение животных, планеты, китов, собак или других социально незащищенных групп граждан.
Не детский шопинг тоже. Контроль, пожалуйста, может быть, убедитесь в том, что у вас есть родительский контроль, и какие-то вещи для вас просто закрыты. Да? Это всегда уберегает от даже... Вы можете оставить элементарно, вы можете оставить свой телефон там на парте или где-то еще, кто-то может его взять и воспользоваться вашим телефоном для недетского шопинга. Поэтому просто настройте родительский контроль, и ни одна недетская покупка не пройдет без согласования там, вашего родителя. Ему придет на почту там, определенная смс-ка, определенный ссылка, и пока он ее не подтвердит, деньги с вашего счета не спишутся. Как избежать опасных покупок в сети? Не используйте для пароля личные данные, имя, город, дату рождения, подключайте биометрию, двухфакторную аутентификацию, об этом тоже уже говорила. Да? Один ресурс, один пароль. Это важно, это правда важно, один ресурс, один пароль, поэтому следите за этим, и после покупки устройства изменяйте пароли. Даже модемы, которые стоят в ваших домах, проверьте, чтобы вы изменили на них пароли, потому что иногда это как раз самое тонкое место, в которое забираются грабители, интернет-грабители, да, потому что это самое простое, там пароль почти на всех Wi-Fi точках это админ-админ. Да? Вот вы купили модем, там прям так и написано админ-админ. Пойдите проверьте, написано ли это на вашем Wi-Fi роутере. И если написано, смените пароль. Контролируйте публичный Wi-Fi, об этом тоже вам говорила раньше. Не используйте публичный Wi-Fi, если вы проводите финансовые операции. Не нужно этого делать ни в гостиницах, ни в торговых центрах, ни в метро. Часто внедряются злоумышленники. Про принцип «человек в середине» уже вам говорила. Будьте вооружены. И очень важный пункт, особенно для меня, всегда создавайте резервные копии. У нас в компании есть такой принцип 3-2-1. То есть на всю ценную для меня информацию у меня есть 3 копии, 2 из которых хранятся в разных физических средах. То есть одна записана в облаке, вторая записана, допустим, на сервер или какой-то на внешний диск. И так я могу быть уверена, что вся полезная информация, весь значимый для меня контент никогда не утечет от меня и всегда будет доступен только мне. В нашей стране пока нет такой культуры хранить свои данные и как-то самостоятельно организовывать эти хранилища. Но это точно время, которое к нам придет. Потому что до тех пор, пока у вас там не очень большое количество фотографий, да, iPhone их легко сохраняют, но в какой-то момент встанет вопрос о том, что это будет там платный доступ. Ну, он уже и сейчас платный, там, да, но будут возрастать просто цены. Но я повторюсь, это облака, которые вы не контролируете. То есть фактически они вам не принадлежат. Тогда, когда вы сами организовываете там свое бэкапирование, например, покупаете маленький накопитель, там маленький жесткий диск, устанавливаете его у себя, или там заходите на какой-нибудь МТС или там Mail или еще что-то и покупаете кусочек облака и туда передаете свою информацию или Яндекс.Облако, это не важно, они все одинаковые. Тогда вы отвечаете и вы контролируете свои электронные дневники. Пожалуйста, делайте бэкап, сохраняйте все свои самые важные документы и артефакты с собой. И помните о принципе 3-2-1. 3 копии в 2 разных физических средах. Вот именно об этом я вам сказала. Я очень рада, что нас поддерживают многие, что наш проект про кибербезопасность возник от того, что в нашей компании Acronis Инфозащита есть хорошая корневая компетенция, связанная с защитой данных. И когда я пришла в эту компанию, я увидела, что мы действительно обладаем знанием, но оно остается внутри компании или доступно там нашим коммерческим заказчикам. И мне показалось очень правильным поделиться с этим знанием в простой, доступной форме со всеми жителями нашей страны. И начать я решила именно с вас, мои дорогие, потому что вы самая прогрессивная часть нашего населения. Пожалуйста, соблюдайте цифровую гигиену. Здесь сохранен мой QR-код. Если вы хотите мне что-то написать, спросить или чем-то поделиться, пишите, пожалуйста, или просто найдите меня в Инстаграме. Меня зовут Бочарова Елена. Я буду рада ответить на все ваши сообщения. Мне было интересно, надеюсь, и вам будет полезно со мной.